Сегодня 8 октября. Попробуем снять подводный мир в Большом Утрисе. Тепло, градусов 25-26. Солнечно. Вода чистая. Вот рыбешки к нам уже плывут. Сейчас мы их попробуем снять под водой. Народу достаточно. Но мы сейчас наденем наше снаряжение и попробуем нырнуть. Забыл сказать, вода, наверное, градусов 25, может быть 24, но теплая. И поехали.